Вы знаете, наверное, что листья желтые, да, знаете песню? Ну, сказать песню, будем петь вместе, товарищи. Давайте соберемся и еще раз вспомним Игоря Шоферана с его такими прекрасными стихами песни. Спасибо ему большое. Приготовились, набрали воздух. Кстати, вы знаете, что если кто-то хочет по-настоящему гадать громко, ну, можно и сильно. Поехали. Thank you.
Спасибо! Поздравляю! Ура! Не знаю, как было, но время очень понравилось. По-моему, это называется взаимность. Тем временем у нас концерт.